ветер. Это зафиксировали. Так говорите цифры, ни хера же не видно. Не видно цифры? Ну вот фиксированная цифра 10,7 на земле. 30 градусов. Ага. Вот. Порывы там 15 железных. Опыт показывает предыдущий. Вот. Так что взлетаем. Взлетаем, да. Так что взлетаем смело, да? Выше? Ты зубцами летишь. Сейчас без поправки. Да, мне кажется, сигнал тебе перекрывает. Да не, нормально. Я просто видеть. Отойдите. Немножко. Да, вот так, все добре. Я пошел немножко вправо. Теперь, да, давай, я веду сзади. Теперь вот с него хватаю. Рома, еще правее возьми. Все, давай вот так вот здесь стать. Рома, вправо уйди, вообще вправо уйди. Вправо, Рома, уйди. Рома, ты еще вправо? Уйди вправо, у тебя сигнал закрытая антенна. Да, Рома. Вправо уйди. Переходи сюда, да. Вот отсюда и ровно назад. Назад? Да, понятно, здесь. Высота, ребята. Высота отличная, тули просто, да, мы уже справились. Поздели. Вот, направо. Да не надо, вот как раз там. Так, прямо лицо. И летит до конца, а обратно его. Отойдите отсюда.